Значит, задача 3.17. Надо вот эти соотношения рассмотреть при температуре близких к абсолютному нулю. Значит, ну и здесь мы можем отметить следующее, что при температуре близких к абсолютному нулю для этих средних чисел заполнения можно использовать следующую предметы, что эти средние числа заполнения равны или И, например, для случая, когда спин направлен вверх, среднее число заполнения, оно равно единице, если где от минус то умножить на то меньше, чем ю, ну, ну, если где от то умножить на b больше, Учитывая, что энергия это p в квадрате разделить на 2 m, мы можем также записать, что единица получается, если модуль импульса меньше, чем по единице 2 m умножить на 0, то умножить на Так, значит, и аналогичным образом можно расписать и среднее значение для числа частиц, спин которых направлен в противоположном специальное упражнение для спины больше одной в случае. Значит, теперь э -э, противоположное направление, опять здесь получается 1 или 0, причем здесь получается единица, если мы удерживаемся меньше, чем уровень 2 0, и 0, минус 1, может надо. Теперь можно считать общее число частиц спин, которые направлены вверх и вниз. Ну вот, например, общее число частиц со спином вверх. Это объем В разделить на 2 кубе на интегралку dp и интегрируем на единицу по данной области. Значит, интеграл от единицы по dp, это у нас как раз и будет объем шара радиусу корень из 2n на лю плюс у. Здесь получается v на b кубе на cp 3, корень из 2n на 0p на b и 10. Вот у нас получается вот такой вот разник это число частиц, спин которых ориентирован в Точно так же мы получаем выражение для числа частиц, спин которых ориентирован в Значит, это уже на, х, пин, на, 4 /3 пин, на 5, 2 в и третьих на кубе минус Теперь нам надо вот эти вот количество частиц поставить в формулу для намагниченности. Значит, намагниченность у нас оказывается равна. Значит, мы должны умножить ну, это выражение на магнитный момент одной частицы и разделить на объем системы. То есть это будет магнитный момент одной частицы разделить на V. V на 2 pH в кубе 4 третьих ну вот, давайте вынесем за скобки корень квадратный из 2 m в третьей степени. Значит, это тогда у нас в скобка останется. Единица плюс t умножить на v разделить на n в степени 3 вторых. Минус единица минус p умножить на v разделить на n в степени 3 вторых. Вот у нас получается вот такое выражение для намагниченности электронного газа при температурах близких к абсолютному вот. уровню. Ну и а теперь мы можем сказать дополнительно, что в слабых магнитных полях вот эта вот а, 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 разность, она, ну, она преобразуется следующим образом. Вот значит, в том случае, если это магнитный поле у нас слабое, что можно э, вот эту разницу написать вот в таком вот виде. И с помощью проводного разделить на них. Ну и как раз это потому, что я задача теперь 17, там как раз надо исследовать случаи, когда и магнитное когда магнитное поле достаточно слабое, и температура достаточно близка к абсолютному.